Вітаю, шановні, всім, хто дивиться респект. <риклад> Вітаю, шановні. Початок нової та цікавої серії репортаж вмє... з місця збитків. І ми вже щось придбали, щось дуже інше 11-го року. Але, при... грубо кажучи, то з названня ролика ви, мабуть, вже зрозуміли, що це таке. Е, от, їду зараз забирати. Ми на місці. прибули. Ох, Ну, привет, малышка. Попадешь на YouTube зараз. Вот так вот. Красота у нас. И вторые тысячи долларов. Напишите в комментариях, дорого часа, чи, чи, нормально. Ну, а я пока чекаю эвакуатора и зараз буду прибирать отсюда бытое скло. Його тут предостатньо. Розповідаю, прилетіла в дом балістика і маємо, що маємо. Отакий от от результат. Зараз приберу скло і розпаковочка вже на місці. Окей. Что тут отбывается? Распаковка. Что такие? Чуть-чуть, а там вообще не там в минус. Крыша минус. Что-то. Отрицательная впуклость. Нет, отрицательная выпуклость. Да. О, класс! Саморазбор. Это фигня вся вылетела. Вылетела. Ну, клипсы повылетели. Да, она и тут вырвало. Стоит. Все нужно. снимать. Ну да. Клеивать надо. надо там калюжа. А, а я вот по фоткам смотрю. Думаю, может ПДРщикам отдать. А вот он так подумал, они ПДРщики с поклевку вряд ли, да, ПДР? Тут как то вот этот момент тоже очень смущал меня сразу. Стойка. Может и стойка. Что-то ну... должно было стянуться. Это вот тут тут, тут ровно вроде. Более-менее четко. Может дверь. Нет, видишь, как, торчит. как будто сама... Я думаю, дверка. Я надеюсь, очень... Вот все... второй замок. По-моему, вот тут вот тут что-то ушло. Или что-то выгибали, или что-то открутилось. Ну что, видишь? Раз, два. Может быть ударная волна. А ее надо. Пыталась, наверное, Ой. А ее надо туда. Вот. И низ поджимается, и вверх поджимается. Что-то с вот этим ригелем Может его изнутри, блядь, давануло. А замок не может? Нет, Здесь замок, нет, кстати, фиксировал. В ригель, ригель, да, ригель скорее всего, изнутри Он выдавил. Все, вон, видишь, и ручка отлетела. Ага, тут тоже этой двери досталось, просто что она выжила. Вот этот ригель надо туда. туда. <свист arrivé> и все. Потому что, видишь, вот это она считай да, закрыта, да, да. а тут еще. Вот как много. раз вот 5 миллиметров и вот 5 миллиметров. А вот тут если вот вот. что поиграться рамкой самой. Подогнуть. Да. Вниз. А выровнять, а рамку подогнуть. Что-то где-то все равно должно уйти. Потому что вот это ж вот и один хер востянуло. Может много чего дали вот эти вот региля, <серкнул> которые а? вот держали. Где держали? <серкнул> это я. Думаю, вот щиль. Да под ригелем, вон какая щель под ригелем не так дало ему сложиться ага, а так бы и повело бы. а так бы да, ее могло сложить еще? хорошо а сейчас самое главное, чтобы если ты этот багажник снимешь чтобы оно а ну вот тут, да, вот так, да. вот, и не щелкнуло значит не снимать, да, его пока Это... машинка на базе зарядили аккумулятор завели и своим ходом она сюда заехала я тебе вам и показал на жаль, извините, ласка. Сейчас покажу. Но там модирована подушка двигуна. По дефектом. Через фару, глянь, залетел осколок, разбил расширительный бачок и перебил подушку двигуна. Не подушку, а кронштейн. Подушка сама цела. Кронштейн двигателя, то есть двигатель лежит на кузове буквально. Следующий осколок вот отсюда попал в расширительный бачок, и остался там где-то в терпении. Осколок вот. И вот тут вот еще один осколок попал сюда. По-моему, не, не, пробил. Вот такие вот осколки будут. Гляди. Такие вот металлчик. Привет, и нам передают из зарубежья. Так, Рассказываю, рассказываю, хлопцы там занимаются, Романым Бусиком, да? А, как? а я тут, короче, вот начинаю разборочку салона, а именно потолка. Потолок тут, я что не бачил, его в таком стане, ну, в принципе, такие самые. Вот тут только изнутри полностью повторяет этот, этот рельеф, его надо снимать. Це все буде зніматися, дефіктуватися і дивитися, що буде тут відбуватися далі. Hours later. Сьогодні день підходить до його реального завершення. З'явлено багато чого, розібрано в основному. Разобрано тут, розібрано там. Стеклишко чуть поубирав і потолочок майже знятий. І тут ми бачимо от історію неприємно. И будем сейчас думать, что с ней делать. Ну, короче, я нашел потолок уже. Признаюсь вам по секрету. Він где-то в Павлограде находится. И хлопчик за него хочет 4000 гривень. Це как бы нормальная цена. Не потолок, а крышу. Всю крышу целиком. Будем дивиться, можно высверлить по точкам. Буде. Будем высверливать это все дело. Тут осталась вот последняя клипса. И все, и оно все снимается. Будем дивиться, получится, не получится. Сподіваюсь, что все выйдет, высверлить Поточками его, снять нахрен и поставить новенький, реднесенький потолочек. Приступаем к самому интересному, к крыши. <реклама> ля, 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 все налетели так. <свистак> <свистак> ну и погнали. А вот ту, тут чуть-чуть вот -чуть, тут. Вот тут. О! Сюда ко мне Вот тут, да. И вот а, тут чуть-чуть. А ну, смотри, с... вот тут. Ага, давай. Дави. Ромася вообще с первого раза. Вот это хуйня осталось, я Слышь, да нет, ну она уже новая, блядь, ёпта. Она и тут ранее осталась. Ну. Все, чуть шпаклевочки, да, и все. І 40, блядь. Ну, а ты хотел бы убрать, да. Новая. <рістила> <рістила> Слушай, ну я аж реально начал задумываться, что може ее оставить. Что, <рістила> можешь вклеивать лабаш, и все, и в люди. Короче, люди в шоке. Думают, что я рачела якийсь. то але у меня лабаша так от лежить. Сегодня другий день уже по работе с машинкою. И я пытаюсь ехать. Километров 30-40 еду. Очень стрёмно, ребята. Подпишитесь, поставьте лайк. Вот такая вот надо. Я не знаю, бачили? Склон такой офигевший. У меня сзади стекло, как я можем не просто тупо отпанахать голову. Я не знаю, видно склон, что не лови, но вот такие вот. Стрёмно, блях. Что так и не сделаешь ради То, чтобы оживить корча. Few inches later. Не помню, вроде показывал, уже приехал я на базу. Стекло еще там может в машине, еще предстоит нам. Э -э, купил вот крепление двигателя. Вот так вот сюда осколок попался, он все перебывал тут. Я там вот наделал беды. Э -э, крепление двигателя купил 500 гривен. Бачок расширительный э 800. И бачок тормозухи за 500 гривен. Короче, это все составило 1900 гариков. Сейчас мы это все дело откручиваем, снимаем, ставим и все. В принципе, машина на ходу. Подушечка на месте. Бачки еще на очереди. Дуже не терпится послушать, как нормально працюет двигатель. Працюет, чи нормально взагалі. С Богом. Оп-ля Чикордос. Ну працює! Працує! Працює! Навіть трошки робить! На ведь, ведь Там вот тот ролик, конечно! Шасы! Басы! Сы. Короче, все, в бачку уже охлаждающая рядина. Тут тормозушка на месте. Ромчик, а тебе Шумоизоляция не нравится. Кондер работает. Газик да. работает. А вот шумоизоляция плохая. Как, как будто дырка, да, в салоне? Как, как будто, ну да, где-то вот. Ну, я вот мотор слышу. Вот, как вышу? будто он да, вот он, да? да. Если постараться, я так и клапана отрегулирую еще на ходу. Ну что, прокатиться. Че, не? Да. четенько, только газовать сильно не получится, вот эти все стекла летят в очи. Создал тут аварийную ситуацию. Показывая, что задняя дверь и багажник открыты. Короче, покатались на машинке, машинка тулить, але стекла тут, короче, это все выглядит да. вот так вот. Собирать тут это еще, ну, очень долго да. будет. Ребята улыбаются, он, ребятам смешно, но але... я думаю, что попотеть еще придется, что это только початок. Поэтому, может на этом мы закончим всю серию и повернемся до сборки этого корча уже в следующей серии, я думаю, она будет скоро не буду затягивать, как обычно.